Заходило нас весело. Ебать! Ты нахуй его пола, блядь! Возьми бурильщика, говорит, возьми бурильщика! Ёб твою мать! Какого хуя 30 уровень жив до сих пор? Вы чё, клоуна спитили, что? I'm gonna take my horse to the old time road. I'm gonna ride till I can't no more. I gotta take my horse to the old time road. I'm gonna ride till I can't no more. I got my horses in the back. Yeah! Мы бедные скауты. Мы бедные птички. Котишки. Никто нас не... Спасибо. Никто нам денег не дает. Компаем мы деньжишки. Кто же нас спасет? Спасите несчастных дворфишек. Рок-н-стоун. Смотри, как он ползет. Он просто на спидах ползет, чтобы рыгнуть в кого-то. В меня заметь, не в кого-то. Ой, батя, Ганнер, Ганнер, иди сюда. Ганнер, иди сюда. Кинь вот туда это трос. Я постою наверху. Я понял, да. Нет. Ну пожалуйста. Ну пожалуйста. Ну пожалуйста. Нет. Ну пожалуйста. Разочек. Ладно, один раз, да, один раз. Бля! Все, мне не надо в туалет. Вот поэтому так. А потом вот поэтому. По самому длинному. Выпендрёжник. Могу себе позволить. Смотрите, тут Мактера в углу. Даже несколько. Наказаны. За всю боль просто. Вот это поворот! Возвращайся наверх. Эть, меня схватили, но я успела скинуть Настю. Вроде. Да. Да, спасибо. Ты свободна. Спасибо. Максим подарил мне пулю в земле. Теперь Добби свободен. Ломай его. Еее. И упал вниз, и умер. Нет, ты еще жив. Ну, это я на будущее. Я вижу будущее. Я ну. Что-то отбегаю, он меня все равно фигачит. Вот так. Макс, разорвись на умного и красивого. Блять, он крабу стоит копает. Господи. Драма Квин просто. Кто? Да, это Монтера, который умирал. Ты попал в меня, напарник.
Держи меня крепче, Ред. Я... Подступает тьма. Ебать, тут дырка! Примерно это озвучивает весь мой первый опыт. Первый опыт мастурбации, да? Девушек, ебать, тут дырка. Ребята, там у кого-то... Макс, у тебя дохуя. Ну чё, зависаешь? Тимба, блядь, рождён быть королём, плоды нахуй. А Максимка, я смотрю, очень важно, он занят. Точно. Простите, непереводимый русский фольклор. Посмотрела на ваш левел, думаю, ебать, такая лапища ща будет. Добро пожаловать в реальный мир, детка, мы со Стём, как два старых пылесоса. Хуёво искрит. Просто лайк. Правила, трос, блядь, меня отпихнули, и что упали? Меня отпихнули! Меня тоже кто-то отпихнул! Окей, Google, как мне доставать здесь все это? Окей, Google, спасибо. Блядь! Я же там накидывала специально платформки! Накинула. Плазменный след, плазменный след. Постои на моем плазменном след. Плазменный след, плазменный след. Скаут завистливо смотрит мне вслед. Пусть скаут не ноет, у него бумеранг. Будь у меня у инженера бумеранг, инженер был бы рад. Но у скаута бричка, и он скажет в ответ: плазменный след, плазменный след. Плазменный след. Блять! Ты вовремя сказала, блять, я не повторил твою судьбу? Я буду стоять рядом с Настей. Посмотрю, как ты высморкаешься на нее. It was at this moment that he knew he fucked up. Два интеллектуала. Ну. Я пришла тебя спасать. Скажи мне, почему ты тусишь около меня? Я увидел, ну я привычка, я вижу жуков, иду тебя спасать. В смысле привычка, я не поняла, блядь? Ну, когда мне... вот, меня надо спасти. Давай. Скаут, блядь, нитру где? Где нитра? Где свет, блядь? Где нитра? Я вам все сейчас расскажу. Я вам расскажу, где нитра, блядь. Я вам скажу сейчас. Меня ебали все это время.
Всех никакого ебали. Прикрытия, жуков, блядь, дохуя никто всех вообще. Всех ебали, блядь. Но тем не менее, ты видишь кучу, блядь, платформ. Меня ебут, я раскидываю, тебя ебут, ты должен собирать, сука. Меня ебут, и я ебемый. Никакой надежды на криворукого скаута, блядь. Ну, сука, блядь. У тебя инженер под потолком, нахуй, не просто. Где платформа, блядь? Где платформа, мразь? Два инженера в команде, блядь, оба бесполезные. Логично. Там, блядь, листочки, сука, встал, собрал, блядь! Хуесосил, куда ты, сука, открыл? На. Спасибо. Пожалуйста. Говна, блядь, половина нитры закрывает. А мне нужен инженер. Хоть раз. Что за шарик? Surprise, motherfucker! Я там до подвала не достаю это. Членом. Не, им-то как раз достаю, да? Я требую подтверждения, чем именно ты там кого-то угомонял. Скажем так, я стукнул его по лбу. Да-да-да. Своей киркой. Назовем это так. Такая же железная кривая. Сука, да попадишь ты, блядь, я не привык к такому полету снаряда. Ты даже, блядь, все хуже и хуже, ребята. Да что это какое? Так, я пошла отсюда, я очень... Неуютно чувствую себя рядом с C4. Да ладно, что ты не стесняйся. Я не стесняюсь. Просто неуютно. Я не привыкла к таким большим размерам взрывов. Лучше не становится, Мари, лучше не становится. Настюшка, можешь вот тут закрыть, пожалуйста? Могу, где? Вот, вот, дырочку закрой мне. Не-не-не, ниже бери, потому что... Да... Подожди, я снизу посмотрю. Сейчас, подожди, я снизу посмотрю, есть ли еще дырочки. Нет! Нет, дырочек больше нет! Максим! Максим! Молодец! Молодец! Это фиаско, братан! Сука, нет! Попутного ветра. Ясно. Пошел я нахуй. Синхронизировать. Причем не просто, блять, не сговаривать. Такие подстроились. Оп-оп. Бля, так специально такого не сделаешь вообще. Как тихо на этой четверке было вообще. Угу. Могу подписить. Убивать. Убивать, блядь! Собирать, блядь! Ребзя, нам такая пизда, блядь! Я, блядь! Все остальное мне мало интересует. Сука, нет, нет. Нет! Нет! Гарри, Гарри, я знаю, чтобы не погасло. Блять, Мари, это лучшая помощь, на которую ты спасла. Давай не будем нахуй подготавливать это. Еп! Yeah! Rock and stone!
Привет, кот. Ой, ой, какой хороший котик. Ой, какой хороший котик. Мне больно, остановись. Заткнись, говно.